Вот вышел только что с тренировки, шампанский переулок 9. Вот э, мужчина продает мед. Говорит, вчера только воровал у пчел, да? Да, Правильно? свежеворованный. Свежеворованный. Это какой он получается? 50% подсолнуха, 50% разнотравия. Да, так что приходите, я не знаю, это дорого либо дешево. Но это нормальная, нормальная цена. цена вот, э, ну, в принципе, вот я сейчас литровую банку возьму. Ну, думаю, что он вкусный. Ну, мне кажется, мед вообще полезный, да, там даже не 100, не 200, а 300%. Это лучше, чем сахар. Да. Так что приходите. Сегодня 7 число, а вы завтра будете? Нет, я через 4 дня 11 потом 15 потом 19 плюс 4. И, и вечерком, да? Потому что сейчас назад. Сутки через трое. Я вон через дорогу дежурю. Когда суббота, воскресенье попадает. Так, еще раз, по каким дням чтобы люди, если захотят прийти, купить мед. От сегодняшнего дня плюс 4. Сегодня четверг, 7 число. Через 4 дня. Да, значит, 11, потом плюс 4, 15, ага, плюс 4, 19. И вечером, где-то 5 часов вечера, да, правильно так и в любое время я заступаю в 8 утра. А, и куда? Туда звоночек? Да, вот видите, где да? десятка черная кнопочка. Да. Если меня не мат, я вышел. Все, и у вас всегда есть мед. Да. 250 гривен свежий. Вот, дядька, пасечник, как вас зовут? Олег. Вот. Олег, да, да покупаю. Сделка состоялась. Возьмите. Да, давайте Да, еще сдачу. Да, все. Полагается даже сдача, видите? приходите, Константин Мирогрупп, вот вам сдаю точку. Шампанский переулок 9. И вот напротив, вот труба, и туда вот, в общем, там да, Постоянные клиенты есть, ну, видите, он уже наторговал. Уже